Желаю вам побольше счастливых дней! С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь. Изучаем каждую часть тела и ее психические характеристики, чтобы расшифровывать определенную последовательность жестов и их корреляцию. Веки. Счастье. В термине «счастье» слышится слово «сейчас». Вот вам подтверждение того, что это чувство можно испытывать только в настоящем времени изъявительного наклонения. Правое веко равнозначно отцовскому образцу счастья, левое – материнскому. Чувство счастья запоминается надолго. Всем нам или почти всем доводилось ощущать его в нежных руках мамы и папы, когда мы были так малы, что от тех дней сохранились лишь смутные, путанные воспоминания. Но величайшая тайна связана с тем, что щепотка пыли от этого протоисторического счастья на всю жизнь оседает на наших веках. Вот же странность. Меня воспитывала мама, и левое веко чуть-чуть свисает, а правое нет. Видимо, на левом веке было чему оседать, а на правом нет. А пока вы делаете выводы и смотрите на свои веки, поставьте лайки вместе с нами, вы узнаете значение всех частей тела, которые задействованы в различных жестах. Подпишитесь на канал, чтобы получать новые жесты каждое утро и лучше понимать людей. Завтра расскажу про взгляд и что он может символизировать. Всех благ, дорогой зритель, обретем суперспособность!